Вот у нас пришло время, сегодня посадили мы картошку. Вот, под мотоблок. Не снимали, потому что руки были заняты, невозможно было. Просто хочу показать эффект посадки. Вот рядки, все видно. Вот такой кусочек мы сегодня посадили. Можно сказать, что практически полгорода осталось. Еще вот эта часть. Будут всякие буречки, морква, арбузы, кабачки. Ну, в общем, еще куча всего надо. Так что. Вот. 14 рядов. Не знаю. Что, кажется, что много в этом году. Поболее, чем в прошлом было, наверное. Ну, посмотрим, как оно уродит. Вот такие у нас дела. Я не спешил сажать, как все рано. Я дождался вот тепла. Сегодня 16 градусов уже. Земля прогрелась. Рано не хочу сажать, потому что заморозки он еще были. Сегодня ночью еще был мороз даже. Но уже вроде бы с сегодняшнего дня уже будет плюсовая температура ночью. Днем тепло, а ночью холодно. В общем, такая ерунда у нас в этом году. Это при том, что деревья цветут и все зеленое уже. Уже косить вон траву надо. А еще морозы. Катаклизмы какие-то. В общем, вот так вот. Поработали сегодня на славу. Теперь можно и отдохнуть. Заходим в гости. Что вы тут? Я вам лопуха принесла. Будете кушать? Слушаете? Сначала гуси, а теперь попугаи. Какая муха. Не муха, а оса. Так, я всех разбудила, да? Все встали кушать. А Игорь нам принес десертки. Ого, сколько. Кушать. Целое ведро. Кинем туда в уголочек сена, бы там эти попугаи лежат. Угу. А что они не поделятся? Ну, они уже себе выбрали место там. Вот так вместе живут весело эти ребята. Пошли принимать роды у остальных. Да, у братьев уже рождаются. Уже один братик есть. Ура! Все, пошли. Пасутся наши гусята. У нас гости. Мы только что делали вкуснейший плов в казане. Сейчас пасем гусей.
Что вы там схватили? А ну выплюнули. Те землю едят, эти травы. Первый, первому, папа. Папа, давай. О, вот это, о, ну это ж другое дело, это ж цвет. Идет вовсю клубника. Такая большая, красивая. Но не вся. И тут чуть-чуть. Некоторые цветут. И тут. Короче, скоро будет клубника. А вчера мы варили щавлёвый борщик. Молодой. Вкусняшка. Тоже ждал. Раз получилось. Я бы тоже хотел варить. Мажор.